Я слышу твое молчание, мам. Я... Что, не в тему нарисовалась, чувак? Никто из моих сверстников не говорит на таком сленге. Мне просто странно видеть моего маленького мальчика таким взрослым и серьезным. Ага. Я же столько лет заботилась о нем. Окружала его любовью. Старалась, чтобы он везде чувствовал себя своим. Он хочет стать самостоятельным, творить великие дела. Неплохо, малыш. Я очень волнуюсь. Я люблю тебя, Майлз. Что о тебе не будут заботиться так, как мы. Майлз! Прошвырнемся? Куда бы ни лежал твой путь, обещай присматривать за тем мальчишкой. Пусть не забывает, откуда он такой. Пусть не сомневается, что его любят. И пусть никому не позволяет говорить, что он где-то чужой. Обещай мне, Майлз. Обещаю. Да ты кто такой? Слышишь? Мы же вроде на стороне добра. Так и есть. Человек-паук. Паутина вселенных. В кино. С первого.